Всем огромный привет! У нас утро, 7 часов утра. Я гуляю с Бонечкой. Морешка радует, успокоилась. Главное, чтобы погодка разгулялась. Потому что у нас осталось полный день сегодня нашего отпуска. И завтра полдня. Вот. И мы возвращаемся домой. Вот смотрите, женщина вышла купаться. Если все будет хорошо, если день будет тепленький, то мы тоже придем купаться. Но нельзя же пропускать ни одного денечка. Смотрите, мой пес-спасатель плывет со своим хозяином по морю. Сначала он пытался меня спасти с воды, с волн. Он, видите, в спасательном жилете. Вот со своим хозяином. Смелый пес. У меня Боня даже ноги не мочит, боится. А этот вот такой смелый. Как же здесь красиво. Какое все родное. Какое все родное. Сотни раз мы были здесь, приезжали. Очень красивые вот эти скалы. Это прям вот они в море уходят. Вот камера не передает, а они, знаете, они рыжего цвета. Рыжий такой цвет. Ярко-рыжий. Ну, вот так вот на контрасте видно, да? Мое японское море, чудесное, любимое. Вот такой замок на песке построили. Так что хочется, конечно, вернуться сюда. Но Оля-то моя вернется обязательно. Нет, я тоже вернусь, так как у меня здесь живут любимые мои девчонки, родные. Конечно, я сюда приеду еще и не раз, много раз. Но не знаю, получится ли летом. Потому что так как я уеду в теплые края на запад, там у меня будет теперь свое море, а это Приморское. Я запомню именно таким. Здесь прошло мое детство, здесь я родилась в городе Находка. Детство, юность, все здесь прошло. Вот сейчас это мой такой прощальный тур. Грустно, конечно, грустно. Но я думаю, что меня ждет лучшее будущее. У меня и так хорошо все, но я уверена, что будет еще лучше. Здесь прошло все мое беззаботное детство. И мы с сестрой и с мамой. У нас мама, она такая смелая всегда была. Мы когда приезжали на море, мы тогда ходили на море пешком. И когда мы приходили, пока отец готовил, он у нас ловил ракушки всегда, гребешок, песчанку, насобирает и нам на костре готовит. И вот пока он готовит, мы ходили и лазали по скалам, собирали рачков, всякие красивые камешки, ракушечки всевозможные. Так было здорово, так интересно. И у меня, видимо, с детства осталась любовь и к морю, и в общем,
все, что связано с морем. Я очень люблю. Вот. А еще знаете, что я помню? Когда мы приходили на море, и отец наловит рыбу, ну, немножко, конечно, рыбки там наловит, и готовил уху на костре. И ложки он нам делал из веточек, из сухих веточек, и из половинки раковины, от гребешка, например, или от песчанки. Скорее от песчанки, а не помельче. И вот этими ложками мы потом кушали уху. Такие приятные воспоминания из детства. Так они душу греют. Грустно. Очень грустно. Каждый год на этой базе собираются архитекторы местные. И вот у них какой-то праздник, видимо, свой. И они вот так разжигают костры, садятся вокруг. И, в общем, у них такое вот здесь вот лобное место получается. Вот потихонечку собираются. Ну и мы вышли посмотреть. Интересно ж. Костер трещит. Помню пионерский лагерь. Мы тоже в пионерском лагере всегда разжигали костер, когда уже закрытие смены было. И пели песни. Здорово так было, весело, интересно. Так вот, оказывается, почему у нас был костер. Потому что вчера был костер. Потому что здесь проходит дальневосточный семинар градостроительный. Вот теперь-то я знаю. Ну вот, путешествие наше закончилось. Мы собрали свои чемоданы и уезжаем сегодня домой, в Хабаровск. Девчонки, заказчицы мои, скоро я приступаю снова к работе, к переделкам. Ждут меня Настя, Лена, Оля, Аня. Так что, девчата... А, еще Света ждет. Девчонки ждут. Так что скоро-скоро начну, приступлю. Какая красота, как я люблю нас Турции. Очень люблю. Такие они нежные. Красивые, правда? Пошла собирать оставшиеся вещи, баняшку и в путь.